Раньше хлеб марки «Атар» прямо из цеха транспортировался и поступал в продажу без упаковки. Тем самым производитель нарушал закон о продовольственной безопасности и национальном стандарте. В июне столичное управление контроля обязало хлебобулочную компанию герметично упаковывать продукт. Согласно стандарту, на ярлыке должна указываться подробная информация о продукте, а на буханке хлеба нет никаких ярлыков. Далее, хлеб разводится по магазинам и в процессе транспортировки может подвергнуться различным загрязнениям, тем самым нарушается закон о продовольственной безопасности. Поэтому и были выдвинуты требования по продаже хлеба в упаковке. Из-за соблюдения требований гигиены цена каждой буханки выросла на 210 тугриков. Покупатели этим очень недовольны. А производитель говорит, что меньше наценить не мог. Ведь компании пришлось потратиться на приобретение импортной автоматизированной линии упаковки и расширение штата, принять сотрудников, обслуживающих новое оборудование. Мы закупили оборудование и технику на 800 миллионов тугриков. Это, конечно, отразилось на цене хлеба, но зато теперь соблюдается стандарт о продовольственной безопасности. Так что упаковка была необходима. По словам производителей, новая упаковка к тому же современная. Она обладает свойствами защищать хлеб от излишней влаги, высыхания, а также бактериального загрязнения. Это дышащая упаковка. Целлофановые широко применяются в Европе, так же, как и бумажные. Но мы не можем использовать бумажные пакеты. Они обойдутся чересчур дорого. Поэтому мы и выбрали полиэтиленовые. Итак, отныне хлеб марки «Атар» упаковки будет продаваться по 800 тугриков за буханку. Денсмат Ганбат, Аист, Монголия.